этот город, но не потому, что в нем много дерьма. Я люблю этот город, хотя его жители сводят с ума. Я люблю это небо, но не потому, что в нем много дождя. Дождь здесь ни при чем, все испортили люди. Но среди них не я. Я хочу жить в чистом городе. Я хочу жить в чистой стране. Кому-то надо, чтоб кровь носить. Мы за чистый город, а вы? Я хочу жить в честном городе. Я хочу жить в честной стране. По мне так лучше, как кот по весне. Быть чем, как крысы, тащить друг друга. Оставьте нам чистую планету, она у нас одна. Люди-то говорят, мы выносим мусор, мы его в нужное специальное место определяем. Ну да, у нас нет мусороперерабатывающего завода. Отсюда и мы имеем полигоны, которые каждый год горят, эти мусорки вечно горящие. Это единственный вариант уничтожение мусора. Либо закопать его, либо спалить. Мусора очень много. Не вывозят на полигоны, он скапливается прямо на территории города. И что с ним делать? С этим мусором, который практически возле каждого дома можно